устал? Да, даже... О, сколько ступенек там преодолел-то. Ой, эскалатор работает. Да, там стройка идет. Нельзя так делать. По рельсам никогда не ходим. А вон еще, смотри, едет сразу же другой. Все, пойдем. О, какой двухэтажный. О, какой двухэтажный. Я люблю смотреть на поезда и на фур. И на что еще? И на грузовиков, и на фур. И на фуры.